Ищи ветра в поле, значение пословицы. Говорится о бесследно исчезнувшем. Вот фрагмент произведения с этим фразеологизмом. Паспорт при тебе. Спросил дед Платон. Тогда подашься отсюда куда хочешь, на Ростов, на Царицын, а то на Орел, Курск. Ищи тогда ветра в поле. У нас село Шахты один убег, убивец тоже, не нашли, куда там. Автор произведения – Гроссман Василий Семенович. Степан Кольчугин. Спасибо за просмотр. Вы можете подписаться на канал Пословицы и поговорки или на наши группы в соцсетях. Авось пригодится.